IQ Айкі ікі ці нові слова усе частіше з'являються у нашому лексиконі. Мова йде про рівень розумових здібностей та емоційний інтелект. Більш детально про це поговоримо в студії. А поки що дивіться наш матеріал. Так, зараз нам потрібно зробити якийсь то хитрий ход. А ми от цю де походимо. Це стам його убігать. Уважність, логіка та пам'ять. Саме ці якості дуже ретельно розвиває вже з маличку у своїх синах. 31-річний фінансист Олександр Дмитришин. Діти можуть мати низькі оцінки з усіх предметів, але з математики у них має бути найвищий бал, впевнений. батько. Математика – це логіка у дітей нужно розвивати логіку. Логіка це основополагаюча віч в житті дітей. Окрім математики, чудово розвиває логіку та уважність гра у шахи. Тож Олександр намагається щодня зіграти партію зі старшим сином. IQ обов'язково потрібен. нужен да і він повищається за що того, що... ребенок э, набирается опыта. Для трехречного Миколы шахи – заважка игра. Тож, тату для него выгадав простейшу – на развиток памяти. Смотри внимательно и запоминай. Закрываю глаза. Сейчас я заберу что-то. Ну, чего нет здесь? О, Да ты что, откуда ты знаешь? Убидав високого IQ недостатньо для щастя і успіху дітей. Впевнена дружина Олександра Ярославна. Я вважаю, що моя задача як мами з діляти дітей не только умних дітей, але й добрими. Ласка, що в нашій житті не вистачає. Емоційний інтелект EQ набагато важливіший за традиційний IQ, запевняють психологи. IQ к'ю націлене на розуміння своїх почуттів та почуттів інших людей, а також вміння ними керувати. Саме емоційний інтелект відповідає за швидкість адаптації у новому колективі. Він допомагає вибудовувати стосунки з людьми і за необхідності навіть маніпулювати ними. Тоді як IQ – це лише вміння швидко вирішувати логічні задачі. не С та и у нас в гостях психолог, тренер Петро Холявчук. Вам доброго ранку, Петр. Доброго ну вот смотрели сюжет. Папа угу. за развитие интеллекта, угу. а мама больше за эмоциональную составляющую угу. ребенка. Вообще, э, что важнее с детских лет воспитывать? Ну, на этот вопрос также сложно ответить, как на вопрос, что важнее дыхание или движение. Угу. Я бы сказал, что важно и то, и другое. Вот. Более того, действительно, мама может больше вклад сделать, например, в развитие эмпатийности, эмпатичности ребенка, способности понимать чувства других. Вот папа у него больше ресурсов в области саморегуляции. Вот если так Это Хороший баланс в принципе, Хороший, да? Баланс, да? Хороший вот, баланс, да. Вот если говорить о взрослых и сейчас больше что сейчас больше ценится при приеме mm -hmm. на работу все-таки умственные mm -hmm. способности или эмоциональный mm -hmm. эмоциональный интеллект mm -hmm. IQ? Ну вот на примере материала, который мы посмотрели, mm -hmm. если если вы занимаетесь финансами, и ваше взаимодействие ограничено в плане того, что вы не работаете с людьми, мало работаете с людьми. Тогда IQ, безусловно, важнее, насколько вы быстро обрабатываете информацию для получения новой информации. Вот Если так, IQ просто объяснить. Национальная компетентность важна там, где есть другие люди. Везде, где есть контакт с другими людьми, в частности, есть сфера профессии, которая называют коммуникативными профессиями. В общем, это ваша профессия, это коммуникативная профессия. Моя психолог, руководитель. Менеджер по продажам, педагог, все те, кто контактирует с клиентами и так далее, это все, эти все профессии, согласно исследованиям, они на 66% примерно эффективность людей зависит от того, насколько у них развита эмоциональная компетентность. Да, ну давайте еще раз напомним нашим ага. зрителям разницу между двумя этими коэффициентами ага. IQ и EQ. Вот же, IQ – вашего интеллекта, розуму, сдатности мыслить, ага. а EQ – уровень вашей эмоциональности, умение вправно ага. застосовывать и контролировать эмоции. Ага. Правильно все сказано. Ну, я бы, наверное, уточнил, что эмоциональный интеллект можно к четырем группам способностей свести. А, действительно, первое – это а, самопонимание, насколько вы можете точно ответить на вопрос, чего вы хотите, что чувствуете. Mm -hmm. Второе – это саморегуляция, насколько вы справляетесь с эмоциями. И еще две группы способностей – это эмпатия, насколько вы точно можете понять чувства другого человека. так. И это навыки оказания влияния, построения отношений. Вот четыре группы способностей. Ну вот интересно, насколько сейчас у нас работодатели пользуются этими? Uh -huh. Ну вот вы как эксперт uh -huh. в этом вопросе вы сразу определяете, uh -huh. к какой группе принадлежит uh -huh. человек и насколько он будет успешен uh -huh. там, да, в uh -huh. своей работе в этой компании. Uh -huh. А работодатели сейчас, ну, у нас в Украине, они пользуют, uh -huh. пользуются успешно этими, могут действительно дать такую хорошую эксперт, экспертную оценку. Не ошибаются ли они? Ну, вы знаете, с одной стороны, на рынке обучения есть, ну, кризис так же, как во многих сферах, да, экономики. С другой стороны, интерес к национальному интеллекту, я бы сказал, что он выше, выше того интереса, который был даже там до кризиса, потому что работодатели в условиях того, что мы в условиях неопределенности и напряжения находимся в связи с ситуацией с Россией, да они хотят заботиться про эмоциональный э, климат в коллективе и это более ну, как бы уровень значимости этой темы возрос и на, больше на это обращают внимание. Вот насколько вообще общий человек, общий успех угу. человека зависит от этих показателей IQ и EQ? Угу. Ну, я бы сказал так, что вообще можно э, все культуры нашу да, в том числе отнести к двум полюсам это индивидуалистская культура угу. коллективистская, вот индивидуалистская, например там штаты Европа. Там люди в большей степени ориентированы на достижение результата и успеха, как раз вы говорите. Да? Коллективист, к которому мы относимся в том числе, ну, больше ориентированы на определенное качество жизни, способ жизни, образ жизни, на процесс, да? как, как, как некоторые культура. Вот Можно сказать, что американец так, утрированно вот, говоря, когда умирает, он думает, я многого добился, но как я жил. Украинец, когда умирает, он думает, я классно жил, но чего я добился. Вот, здесь вопрос, что, что подразумевает под успехом. Да? Насколько моя жизнь организована вокруг моих ценностей, насколько она приносит мне удовольствие, насколько в гармонии с собой. Вот, безусловно, это зависит от эмоционального интеллекта. Ну вот как развивать этот эмоциональный интеллект? Если, например, человек очень начитан, эрудирован, угу. все у него с этим поряд в порядке, вот вообще не с людьми, вот, с эмоциями угу. ну, не заладилось. Угу. Угу. А, ну, К сожалению, эмоциональный интеллект сложно развивать в режиме а самообучения. Он развивается либо благодаря тому, что вы общаетесь с эмоционально компетентным человеком, человеком, который... Лучше вас в какие-то моменты может понять ваши эмоции и сообщить вам о них просто в диалоговом режиме, отреагировать на то состояние, в котором вы находитесь, причем безоценочно и с интересом к вам. Это как бы вас обучает тому, чтобы вы были более внимательны к своим эмоциям и чувствам. В общем-то, именно мама э, вам ну, как бы там во многом э, помогает ребенку. Если она правильно реагирует на его эмоции, он научается их распознавать, в себе принимать их такими, какие они есть. И наоборот, если остаются определенные рамки, да, что... Там мальчики не плачут, там девочки еще чего-то не делают и так далее. Ограничения. Чем больше родителей дают ограничения в плане проявления и переживания чувств, тем ниже уровень в итоге развития национальной компетентности именно самопонимания. То есть это родители прежде всего вклад делают. Второе это... Та емоціонально компетентний людям, з яким ви uh -huh. ну, і, безусловно, такі речі, як психотерапія, яка дозволяє робити контакт з собою, ну, і психологічний тренінг. Все розюмували замість мене. Так. Дякую, дякую. Нагадаю, uh -huh. що на наші питання відповідав психолог, тренер Петро uh -huh. Хулявчук. Ну, сніданок триває. Вам вам uh -huh. дякую. Yeah,